Скорее всего, политическое и финансовое давление на неугодные государства, а также применение всевозможных ограничений и санкций со стороны новой администрации США никак не отразятся на абхазо-российских союзнических и партнерских взаимоотношениях. Однако, как отреагируют на этот факт другие страны, с которыми у Абхазии налаживаются дружественные взаимоотношения? Ирина Аршба, Михаил Братухин специально для событий недели. Мы пригласили обсудить эту тему Сергея Шаба, занимавшего пост министра иностранных дел Абхазии около 13 лет, а ныне он председатель республиканской политической партии «Единая Абхазия». Здравствуйте, Сергей Миронович. Здравствуйте. Мы как-то сосредоточились на внутренних проблемах. Из общественной повестки дня международная тематика ушла на второй план. Между тем, международное сообщество нам периодически подбрасывает сюрпризы. Так, Дональд Трамп подписал документ, федеральный бюджет на текущий год, в котором говорится о территориальной целостности Грузии, о запрете поддерживать те страны, которые признали независимость Абхазии. МИД Абхазии прокомментировал эту ситуацию, сказал, что новая администрация президента пошла по абсурдному пути, да, что этот документ ведет к еще большей изоляции Абхазии. Как отразится этот документ на Абхазии? Ну, во-первых, в условиях, когда идет вот такая острая борьба за передел мира, расслабляться, конечно, не стоит, потому что одна из наиболее вероятных горячих точек – это все-таки Южный Кавказ. Это наряду с Сирией, Украиной, там того, что происходит на Дальнем Востоке. Но ситуация на Ближнем Востоке не менее опасна, потому что здесь конфликт не только между Абхазией и Грузией, который не в такой степени может быть взрывоопасный, как конфликт между Карабахом и Азербайджаном, который может взорвать ситуацию в регионе полностью. Потому что мы видим, как Турция, Азербайджан, Грузия проводят совместные учения. Сейчас вот в начале мая проводились учения, я не знаю, закончили или нет, где участвовали турецкие и азербайджанские вооруженные силы, до 30 тысяч человек принимали участие в этих учениях. Там 250 бронетехники единиц, 200 единиц там, авиации боевой и так далее, и так далее. Это все серьезные такие моменты, которые должны нас настораживать. Кроме того, вот в конце февраля в Грузию приезжал секретарь Совета Безопасности Турции, который обсуждал вопросы не только там экономического, там энергетического взаимоотношения между странами, но и создание военного договора между Турцией, Азербайджаном и Грузией. Все это опасные симптомы, которые мы не можем игнорировать. И появление в Черном море военно-морских сил США – это один еще из таких важных моментов, которые должны настораживать. Мы видели, что даже в период холодной войны американские корабли никогда не заходили ни в Черное море, ни в Японское море, потому что это было совсем близко к берегам СССР. Сегодня мы видим, что они и в Японском море появились, и в Черном море все чаще и чаще появляются. Что касается затронутого вами указа Трампа, то ну, что вам сказать? Соединенные Штаты Америки – это страна, которая сама возникла в результате сепаратизма. Отколовшись от Британской империи, создали свое государство. И основным принципом этой страны всегда было право нации на самоопределение. Но мы видим, что циничная политика, она всегда приводит к тому, что есть двойные стандарты. Они всегда были в мировой политике, есть и, наверное, долго еще будут господствовать. То есть ждать адекватной оценки со стороны новой администрации США? Ну, конечно, здесь все на этих принципах, о которых говорили великие политики известные, такие как Черчилль, что, вернее, это не Черчилль сказал, о том, что у страны нет вечных друзей или вечных врагов, есть вечные интересы. Лорд Пальмерсон сказал, это сказал Рузвельт, что Самоса, конечно, сукин сын, но он наш сукин сын.
Вот это такие ключевые моменты, о которых нельзя забывать. Вот. Право нации на самоопределение зафиксировано в Уставе Организации Объединенных Наций как основной принцип. Что касается территориальной целостности, то этот принцип, он вторичен. Он касается вопроса, когда территориальной целостности угрожает внешняя угроза, а не внутренняя угроза. Поэтому наше право на самоопределение, оно закреплено международным правом, другими международными договорами, документами. Поэтому все эти действия, которые направлены против нашего самоопределения, нашей независимости и суверенитета, они идут вопреки международному праву. Они противозаконны. Но, к сожалению, миром чаще всего правит сила. Мы видим, что всякие лозунги о защите демократии, прав человека, и все это прикрытие для основных коренных интересов великих держав. Вот в этой связи, как этот документ может отразиться на тех странах, которые признали независимость Абхазии? Ну, сейчас трудно сказать. Мы видели, что такая позиция в Соединенных Штатах Америки и в других западных стран всегда она была, но особого такого влияния на какие-то страны она не имела, кроме того, что они остерегались, конечно, признавать нас. Но я хочу вам сказать, что для нашей маленькой страны, Абхазии, которая граничит с Российской Федерацией, для нас Россия, это для маленькой Абхазии, огромная Россия, это целый мир. И мы можем все свои вопросы, включая безопасность и экономику, решать через Россию. Если мы будем производить продукцию конкурентоспособную, то огромный российский рынок нам может заменить весь мировой рынок. Если мы будем правильно выстраивать свои взаимоотношения с Россией, о чем я постоянно везде говорю, то мы должны развиваться очень хорошо, потому что у нас есть все для этого. У нас есть прекрасные природно-климатические условия, географическое наше положение и многие другие факторы, которые дают большие перспективы для нашего развития. Сергей Миронович, об экономической самодостаточности чуть ниже поговорим. Вот такой вопрос меня интересует. Вот в этой связи нужно ли продолжать нам женевские дискуссии? Если да, то, может быть, стоит расширить формат дискуссии, расширить повестку дискуссий и ставить вопрос о признании геноцида абхазского народа, о том, что практически весь 20 век Грузия делала попытки уничтожить полностью абхазский народ. Почему я об этом вспомнила? Потому что вот главный мотив признания Косово, это же была защита от геноцида косоваров. Как вы считаете? Вот я смотрел интервью, которое Владимир Познер брал у Хиллари Клинтон. И он прямо задал ей вопрос. Скажите вот простым, понятным, доступным всем языком, чем отличается признание Косово от признания Абхазии и Южной Осетии? Конечно, ее аргументация была, я вам скажу, очень наивной, и аргументировала она тем, что вот Косово было насильно присоединено, Косово там был геноцид, все такие факторы. Я хочу вам сказать, что у Абхазии гораздо больше оснований для независимости, что Абхазия строила свою государственность на своей собственной территории, на которой существовала государственность много веков, в разных формах ее. Абхазы сами освободили свою страну, в отличие от Косово, которое освобождало НАТО. Вот. И мы выстроили все институты власти. В таких случаях международное право должно защищать те страны, которые вот создали и которые имеют все эти государственные структуры, и всякие попытки унизить эту государственность, они противозаконными являются. Вот. Что касается признания геноцида, ну, вообще, я считаю, что Женевский вопрос, канал, он нужен. Нам нужны любые каналы связи с мировым сообществом, потому что это все-таки дает возможность нам выступать на международной арене как полноценные единицы, с которой считаются в этом процессе переговоров. Поэтому я считаю,
как бы он ни шел, и вяло текущий, или вообще в дипломатии нужно поддерживать любые возможности для контактов. Поэтому я считаю, что он полезен. Другое дело, что надо пытаться, конечно, выносить туда вопросы, которые являются для нас важными. Это не просто сделать, потому что там есть и другие участники этого процесса. Повестка дня, она давно установлена. Но, во всяком случае, донести до этих партнеров, а это представители великих держав, там участвуют, нашу позицию, это очень важно, я считаю. В нашем обществе очень много разговоров о том, как нужно выстраивать отношения с нашим стратегическим союзником Россией, но очень достаточно немного дискуссий по поводу действий Грузии. Она продолжает политику жесткой дипломатии, как мы видим. Да? Вот в этой ситуации нам, по всей видимости, нужно вести такую наступательные действия. Как нужно представлять свои интересы на международных площадках. Ну, вы понимаете, дипломатия и вообще политика – это искусство возможного. И нужно искать во многих вопросах компромиссы для того, чтобы договариваться между сторонами. Но есть коренные интересы, которые не подлежат никаким компромиссам. Это наша независимая государственность, это наша территориальная целостность. Все остальные вопросы можно обсуждать и договариваться. Вот недавно, во время визита министра иностранных дел Российской Федерации Сергея Лаврова, обсуждался вопрос об открытии железной дороги. Этот вопрос давно обсуждается, но он всегда упирается в позиции сторон. Вот. Они принципиальны, с одной стороны. Но я считаю, что при желании сторон можно найти здесь компромиссные решения. Так и по многим другим вопросам. Что касается взаимоотношений с Россией, то это совершенно однозначно, что другого пути у нас просто нет. И зачем нам искать какие-то другие возможности, когда у нас сегодня союзник, стратегический союзник. Много раз говорил о том, чтобы не говорили, что это наш партнер, потому что у нас по характеру нашего договора мы союзниками являемся. Это ядерная держава, одна из ведущих стран в мировой политике, член Совета Безопасности ООН, которая неоднократно защищала наши интересы в Организации Объединенных Наций. Мы видели, как господин Чуркин отстаивал наши интересы. В прямом эфире это смотрели. Что касается Грузии, то я считаю, что здесь тоже нужно вести диалог, потому что уже прошло там почти 25 лет после окончания войны. Войны, они обычно бывают между соседями. Кто воюет? Вы посмотрите, вся Европа, которая сегодня живет так мирно и дружественно, они все воевали между собой сколько и постоянно. Вот. Поэтому нужно перевернуть эту страницу, не забывая ее, но и находить пути дальнейшего сосуществования вместе, потому что мы соседями являемся. Вот. Поэтому и соседи наши турецкие. Это тоже страна, которая всегда важное значение имела здесь в регионе, там наша большая диаспора. Вот. Есть вопросы, конечно, того, что Турция не признает нас. Ну, понятно, значит, нужно в этих условиях тоже какие-то взаимоотношения устанавливать. Так что там на уровне народной дипломатии, может, надо с соседями в первую очередь нам разговаривать. В этом регионе мы достаточно важная все-таки единица, несмотря на нашу малочисленность нашего народа, но наше само положение географическое, оно определяет нашу историю, нашу судьбу вообще историческую. Международное сообщество по инициативе Грузии продолжает политику изоляции в отношении Абхазии. И в этих условиях сможем ли мы стать самодостаточным государством, экономически крепким и развитым? Вот я Что нам для этого нужно сделать? Вы выше начали об этом говорить, я хотела бы, чтобы вы продолжили. Хорошо, вот я говорил о том, что вот в международном праве право на территориальную целостность, оно имеется в виду, когда существует внешняя угроза. Именно поэтому Грузия после уже окончания войны заявила о том, что Абхазия оккупирована. Часть Грузии оккупирована. Как бы это произошло, вот как раз внешнее, так сказать, вторжение и отторжение от Грузии ее части Абхазии. Вот это все делалось так искусственно для того, чтобы получить международно-правовую поддержку их действиям, тому, что происходит.
И это, конечно, в какой-то степени, в большой степени, конечно, влияет на вот, взаимоотношения других стран с Абхазией и на экономическую, в первую очередь, конечно, тоже. Потому что возможности развивать там отношения с другими странами ограничены. Я еще раз повторяю, что все наши вопросы экономического характера мы можем решать, используя огромный российский рынок, огромные российские ресурсы. И вот основываясь на наших таких дружеских взаимоотношениях с Российской Федерацией. Поэтому нам самим здесь нужно правильно выстроить свою экономическую позицию, стратегию. И у нас есть все возможности для процветания, я уверен, не просто. Вот я в течение многих лет говорил о том, что нам нужно развивать малый и средний бизнес, особенно малый бизнес, так, чтобы каждая семья имела свой бизнес и могла себя достойно чувствовать, безбедно. Я как-то в 97 году еще посещал Тайвань, и мои ровесники там говорили о том, что когда они были детьми, это была нищая страна, они босиком ходили, пока школу не заканчивали. И только закончив школу, мальчикам покупали первую обувь. А сейчас она одна из самых развитых, богатых стран, не имея никаких ресурсов. Все это они сделали за счет того, чтобы правительство установило такую программу, дать каждой семье свой маленький бизнес. Освободило на, по-моему, 3 или 5 лет, не помню, от налогов, зато через 3 года в казну потекли огромные деньги. Вот на чем основано процветание этой страны. Мы тоже маленькая страна, и у нас тоже очень много людей, которые сегодня не удел, они обездолены, они ниже черты живут уровня жизненного. Что касается других вопросов, то так или иначе у нас все равно идет торговля с Турцией. Да, тоже. я хотела сказать, что Мы экономические должны, я взаимоотношения не только с считаю, Россией надо узаконить налаживать. границу с Грузией. Сделать так, чтобы она была открыта для транзита через Абхазию, потому что этот регион может быть транзитом для грузов из Армении, Азербайджана, и дальше эти Вы говорите об открытии выходят, эти коммуникации. Об этом я да? давно говорю, но я понимаю, что есть сложности. Дело в том, что, понимаете, есть такая геополитическое правило такое: кто владеет коммуникациями, тот владеет регионом. Оно в наше время не такую остроту может иметь, но все равно очень большое значение имеет. И все, значит, эти годы политика западных стран была, используя Грузию для этого, для того, чтобы отсечь Россию от Южного Кавказа. И все коммуникации выстраивались по направлению восток-запад. Мы видели это и железная дорога на Карс, и нефтяные, газ и прочие коммуникации, которые идут из Азербайджана, Грузии на Турцию. А коммуникации, которые связывают Россию с этим регионом, они бездействуют. И поэтому, если бы были бы открыты эти коммуникации, то у России был бы доступ не только в Армению, которая изолирована сейчас, а и дальше на Иран тоже. И это, конечно, не может не беспокоить конкурентов российских в этом плане. Поэтому это сложный вопрос, хотя нужно, конечно, искать пути его решения. Но Грузию не устраивает абхазская дорога, и нужен абхазский участок грузинской железной дороги. Ну, здесь нужно искать какие-то компромиссы. Всегда можно договориться. Это технический вопрос, это не самый главный. Самое главное, то, о чем я сказал, это геополитика. Вот. Но есть и другие возможности открытия там, торговли прямой, понимаете. Если бы сюда могли поступать прямо товары, скажем, там, из Турции через Грузию, из Армении попадать товары. Отсюда могли перемещаться они в Россию. То есть использовать территорию Абхазии для транзитной торговли. Это само по себе дает большие доходы. Вот я был в Иордании как-то, давно уже очень. И страна тоже прекрасно живет. Там есть представители кавказской диаспоры, я с ними встречался, общался, спрашиваю, а за счет чего вы так вот живете? Ведь ничего нету, никаких ресурсов. Тоже говорят, просто наша страна находится на таком важном торговом пути.
И благодаря транзиту торговому, вот все это процветание. У нас и эти возможности транзитной торговли есть. У нас есть рекреационные возможности прекрасные. Наша природа, климат, туризм, развитие туризма. Я понимаю, что процесс признания независимости Абхазии, он очень сложный, кропотливый и, вероятно, идет в дипломатические переговоры по этому поводу. Но вот ваш прогноз, признает наш еще одна страна? Ну, я, нашу знаете, я как-то независимость? шутил, что мне повезло подписать договор о взаимном признании с самой большой страной в мире и самой маленькой страной в мире, потому что все договоры были подписаны при мне. Почему так медленно этот процесс идет? Ну вот по этим причинам, что многие страны видят отношения Соединенных Штатов Америки, Европейского Союза, они как-то все взаимосвязаны. Не только эти западные страны, многие даже российские компании, которые опасаются сюда входить, чтобы потом не получить какие-то санкции или потерять взаимоотношения с европейскими своими партнерами. Вот это существует, но есть много компаний, бизнесменов, которые не связаны ни с Европой, ни с Америкой, и их надо сюда привлекать, сделать Абхазию привлекательной для этого. Вот я выступал за то, чтобы мы разрешили продажу недвижимости иностранцам. Почему? Потому что сегодня, чтобы купить недвижимость, эти иностранцы, мы имеем в виду россиян, они так или иначе пытаются получить гражданство Абхазии. А то, о чем я говорю, это можно было бы разрешить продажу без того, чтобы они брали гражданство. Вот президент Хаджим и президент Путин подписали договор, в котором написано о том, что нужно установить двойное гражданство между нашими странами. Слушайте, если подписать этот договор, тогда получается, что россиянин, который хочет купить здесь жилье, он возьмет абхазское гражданство и спокойно потом его купит. Но для чего делать так, чтобы они ради того, чтобы купить жилье, брали гражданство? Ведь мы могли бы застраховаться даже при том, что если этот договор будет подписан, а он, наверное, должен быть подписан, потому что раз президенты подписали, значит, надо выполнять. Если они не будут выполнены, это означает, что наш президент недоговороспособный человек. Вот. А если будет подписан, там тоже есть вот такие многие подводные камни, которые, еще раз говорю, можно было бы избежать тем, чтобы разрешить продажу жилья, потому что тогда гражданин, который хочет купить, я не думаю, что это будет огромное количество людей, но бизнесменов, скорее всего, которые вкладывают в Абхазию, если они хотят что-то купить, им не надо будет брать гражданство Абхазии. То есть они не будут здесь голосовать, влиять на нашу политику. Тема продажи жилья иностранным гражданам заслуживает отдельного разговора. Давайте поговорим еще о других угрозах. Грузия предложила НАТО разместить флот на базе в Поте. Если Альянс примет это предложение, то он сможет разместить здесь огромное количество кораблей военной техники. Как это повлияет на расстановку сил в регионе и как отреагирует Россия на вот эту ситуацию? Я думаю, что Россия будет так же, как и в Прибалтике действует, искать пути противодействия этому проекту. Вот в Прибалтике на установку в Польше противоракетных систем Россия установила свои ракеты, которые сегодня ядерное оружие могут нести и угрожать всей Западной Европе, в принципе.